Такое вы видали, ох, едва ли. Стою, не чую под собой земли. Меня вчера верблюдом обозвали, и выводы под это подвели. И это мнение утвердилось свыше. Я бился в стену, с криком наших бьют. Кивали мне, но слушали не слыша, поскольку я отныне был верблюд. Да я человек, проверьте по фамилии. Я царь природы, гражданин земли. Но стоило мне, уже определили, и полмешка колючек принесли. И понял я, что спорить будет хуже. И до того досадно стало мне, что я вдруг плюнул как-то по верблюжье, и горб нарисовался на спине. И горб нарисовался на спине. С тех пор прошли года, а может годы. Верблюжью вахту смирно я несу. Спасибо, что на мне не возят воду, что не идет верблюд на колбасу. И лишь одна надежда в сердце бьется. Наш век рождает множество идей. Быть может, завтра кто-нибудь найдется и всех верблюдов превратит в людей. Браво! Вспомнил.